Мы сегодня будем играть в Майнкрафт. Я сейчас нуб, то есть я из нового начинал, добавил кремень, добавил железо. И будем сейчас играть. Сначала найдем место и строим дом. У меня вот дерево есть. Ну, сейчас я буду играть и строить дом, и вам показывать буду. Наконец застроил и вам покажу. Смотрите. Раз, два, три. Вот. Когда вы видели, я играю уже 5 часов, у меня глаза болит уже. Я его строил. И не только это, я сделал снеговички. Вот здесь есть снеговик. Они же были снеговик. Снеговик был. И здесь он был снеговик. Я вам обещаю, он был здесь. Кто его убил? Вот мои снеги. Не открывай. Вот мои барашки. Их потом надо застричь. И вот здесь мои, не здесь, а там, мои курицы, курятина, а здесь много курятин. И уже я насобираю сейчас, будем собирать. Насобирал, вот уже насобирал. Вот. И убил. Они убежали от меня их и опять не смогли их. Перетачивать. Здесь где-то 100 штук, да? Давайте, яйца, давай ко мне в лес, я уже какой-то. Ну, хороший такой. А здесь мой дом. Сейчас я вам покажу секретные постройки в моем доме. Ну, снеговички умерли, что ли? Не знаю. По-моему, умерли, да? Так. Убежай от меня. И у меня дом... А, вот снеговики. У меня дома есть 3 снеговика, 4 снеговиков. И вот мой дом. Это диван. Один снеговик уже смотрит телевизор. Ты чё, туда залез, что ли? Ну да. Эй, ты криво поставил. Он даже увернул стул. Вот здесь можно телевизор посмотреть. А здесь можно вот так кушать. Так. Забраться уже некоторые кушают. Вот так. Вот так. Давай, выпрыгивай. Так. Он кушает уже. И они кушают. Ладно, покушали, кушайте. А я строю кирпич. То есть печку. Не такую печку, а для согрения. Ну, для этого нам нужна такие красные кирпичи. Где их можно найти? Сейчас я чуть-чуть найду кирпичи и встретимся. Ах, уф, еле как нашел. Вот они, кирпичи. Только такой. Они самые редкие. Их можно найти возле океана или возле берега. В береге. Как надо строить? Сейчас. Сначала блоки надо поставить. А где крафт? Я хочу крафт. Да. Да, крафти. Много крафти. И будем поставить. Здесь была картинка, и я уберу когда-то. Так. Уберем все,
Что здесь есть? Блин, я одну поставила. У меня есть кирка? Так, кирка нету, блин. Надо накрафтить. Крафтить надо камень. Но потом будем. Сначала сделаем так. Сначала сделаем так. Вот так. И так, что ли? Так, у меня не вышло. Сейчас я найду и сделаю печку и вам покажу. Или покажу. Ладно, сейчас вам покажу. И привет всем еще раз. Еще где-то 1 час играл. Накопал себе вот не здесь лопатку накопал. Всем привет. И вот я, оказывается, мои снеговички умерли. И я из нового сделаю. Накопал я своим лопаткам с лопатком снег. Давайте привязывать его. Так, никуда не уходи. И у него польза есть, смотрите. Если он ходит, куда он ходит, будет стоять снег. Из него можно сделать ферма снег. Снежной ферма. Дед Мороз мне еще подарки не дал. Я на Дед Мороз не верю, но просто это такой прикол. Так, будем... Новый. Еще одну сделай. Давайте. Сделаем, давайте. Давайте. Куда? Ай. Куда? Сейчас я поймаю тебе. Эй, где мой второй? Где мои снеговички? Сейчас посмотрим, где они ходят. Ну, они растаяли уже. Ну да. Их надо в дом затаскать. Давай. Давай. Сейчас будем. Да ну. Дом надо их притаскать. Да. Вот. Сейчас будем делать снеговик. Ага. Вот здесь крафтим снеговик. Вот она. Будет такой небольшой снеговик у нас. Вот такой снеговичок будет. Куда идешь? Никуда не уходи. Ты умрешь, блин. Умер, блин. Короче, не уходите. Последний снеговик, блин. На, все, никуда не уходи. Они уходят куда-то, не знаю их. Давайте и дома много снеговичков сделаем, да? И я наконец-то сделала себе печку. Смотрите, та-дам!
И можно его сжигать. Давайте сжигем. Ну, конечно, огниво жалко. Эй! А потолок у нас не деревянный такой. Такой летающий огонь у нас будет. Вот такой будет у нас огонь, да? Летающий огонь. Так, давайте. И давайте сделаем. Кладем все на место. Это тоже кладем. У меня снегов много. Потому что рядом биом такой, снежный биом, говорится. Да. Много снеговичка надо сделать сейчас. Вот так он красится. Снег. Так. На. И краф. Так, вот так краф. И последний. О, как раз 2 снеговичка. Угу. А вот здесь можно. Вот так. Так, и тыковка. А где тыковка? Сейчас. Чуть-чуть тыковку возьмем. Вот он, тыковка наша. Вот. Вот такой. 2 штуку нам только надо. Ой. Нам только 2 штуки. Надо вот. Такое количество даже. 2 штука хватит? Я надеюсь. То есть хватит, все. Идемте. Как больно, блин. Ах, обжегся. Давай люка закрывай. Давайте. Ну что, мы снеговика есть. Давайте сделаем вот здесь. Давайте дома безопаснее. На дожде они все умирают. Вот смотрите, снег здесь, да? Угу. Так, давайте сделаем еще одну. Из 6 можно сделать 4. Здесь. 4. 4. 4. 4. Давайте. Фу. Ты передвинься. Вау. Вот так будем. Нам много ковра не нужно, потому что пол нормальный такой. Пол у нас нормальный. Это ферма, снежная ферма называется. Так. Вот. 4, 2, 1. Уф.
берем один на руку и смотрите. Так. Да, иди кушай. Они все кушают, как кажется. Вот дождь закончилась. Давайте спать. Я посплю. Курица, спасибо за яйцо. Давай мы их кидаем. Не вылепилось. Только на лаву нельзя. Не. Ну да. Хорошо сделал. Я хотел спать, но уже день настал. Спасибо большое, Снеговичок, за то, что ты, да, сделал много снегов. У меня даже инвентарь заполнен. То есть не инвентарь, сундук, все сундуки заполнены. Остальные снеговички что делают, а? Что вы делаете, а? Давайте, идемте за мной. Давай, идем. Давай, выпрыгивай отсюда. Да ну, что они не хотят? Все они сидят, снеговички. Ну, голема можно еще сделать. От Самбарина сосчитать. А я иду в улицу. То есть, давайте наклад... Закрывайся. Что нам надо делать? Их надо... сундук заполнен, да? Так. И сюда берем эту книжку на руку. Прям, да? И туда записываем все мечты. Написать. Пописать. Введите название книги. Лор Экспой. Автор. Меня зовут Есен Бек. Пишется с большой. Закрыть. Читать. Хотел читать. Хотел, чтобы у меня было много лайков. Ну, давай закрываем. Давайте на улицу выйдем. Уже день. А где мой снеговичок? Он тоже умер, да? Блин, как жалько. Шок. Все снеговички на горе, все умерли. Там было много снеговичков, 3 снеговичка было там на гору, я их видел. Но перетаскать сюда я не смог. Все они умерли. Когда же этот гребаный дождь закончится? Я им зонтик поставлю большой такой. Зает. Давайте стричь овец. Давай. Стричь. Стричь. Ну да. Стричь. Иди, не бойся. Они бежат. Блин, не бежите. Стричь. Ну ладно, этого хватит, наверное. Я хочу этого черную стричь. Из серый. Давайте из... Аккуратно надо идти собирать. Ай, ё-моё. Ну ладно, собираем.
Яички дайте, яички, яички. О, 16 яйцо сразу. Ну это шашлык, конечно, нет. То идите. Не бежите. Нафиг тебе. Где это? Я сейчас его убью. Иди ко мне, блин. Иди ко мне. Тебе говорю. На тебе. Иди ко мне. Ах, я под дождем уже умру сейчас. И на тебе. Тупые. Тупые. Как мне надоело это все. Тупые, просто тупые. Этот хороший мой, домашний курица. И у меня дома есть такой снеговик. Ты что? Снеговик, где ты? Не сядь! Блин, ты тоже садился. Да ну. Прикиньте, он тоже садился. Или он в туалет пошел. Где он? Снеговичок, ты тоже садился, да? Ну жалко. Ты больше мне. Эй, вы чё? Они кушают, блин, как? Ну, как же вам не стыдно, а? Как вам не стыдно, а? Ну да, конечно, мне стыдно. У меня есть такой цветочек. Сейчас его посадим. Эй, что, он не посадится? Ну да, какой. А, его надо посадить такое, да? Сейчас посадим. А, вот. Ах, ты катиться, да? Давай выбрасывай меня. Я не хочу. Ух. Ну, снеговички мои, вы пока там сидите. Давай я буду сжигать. Так. Пирог куда? Здесь будем, да? И здесь какое-то есть место. Вот здесь есть место. Да. Так вот. Берем руку. Яблочко свежий притом. Давай закрываем. То есть вот открываем. И я сделаю себе жареные яблочки. Да, конечно, так не получится. Вот. Жареная курятина. Пока ждем. И вот у нас все получится. Жареный называется. Давайте пока я. Вот здесь было много дерева. Я их всех нарубил. Здесь была береза. Если, конечно, я сейчас пожру. И всем до встречи. Второй серии я буду второй серии, третьей, четвертой, бесконечной серии. Открывай дверь.
Так, о, готов, готов. Тогда... Угу. Где топливо идет? Будем. Давайте пожрем. Мне пожрать, я не голоден. Ну, давайте. Всем пока-пока. А я посплю. Как поспать-то? С вами был я, Лорекспой. Вот мой. Я так выгляжу. С вами был я, Лорекспой. Что-то такой белый. Да. Что здесь? Что-то такое создание. Белый ящик шалкера. Уху. А это как называется? Звездочка. Ну да. Снег. Давайте удаляем. И смотрим, что можно крафтить. Ща. Вот. Всем пока!